Всем привет, дорогие друзья! С вами канал Куда Шоу, и сегодня будет обзор пятого сезона Шира «Непобедимые принцессы». Первую серию в русской озвучке хотели перевести 15 мая 2020 года, но благодаря озвучке Колфильм я смог посмотреть целый сериал целиком. Обзор будет только пятого сезона. Если вы хотите обзор целого сериала, набирая под этим видео ровно 6 лайков, и тогда видео не заставит себя долго ждать. В этом видео присутствуют спойлеры. Если вам спойлеры не нравятся, не хотите портить себе впечатление, смотрите сразу сериал, а потом уже и пятый сезон. Если же спойлеров не боитесь, или же вы уже посмотрели финальный эпизод, то присаживайтесь поудобнее. Ну а мы начинаем. Финал пятого сезона Шира и Непобедимые принцессы мне очень понравился. В нем есть плюсы и минусы. Но после повторного просмотра я нашел несколько вопросов. Один побольше, а другой поменьше. Если я буду неправ или я что-то пропущу, напишите в комментариях, я их все прочитаю. Первый вопрос. Чипы и как они работают. Хорд Прайм – главный злодей пятого сезона и главный босс в сериале. Он является галактическим диктатором, который всего добился сам и захватил уже очень множество миров. Помимо армии клонов, он имеет и чипы, с помощью которых он может чипировать разных персонажей и контролировать их, будто они его марионетки. Штука эта очень полезна, особенно для диктатора, но одновременно в сериале не было показано, как они одеваются и как они работают. Это заставляет задуматься. Причем еще чипы можно поранить, из-за чего Хорд Прайм в некоторое время не сможет разговаривать со своей марионеткой, и ты сможешь поговорить со своим другом, родственником, подругой или девушкой. Одновременно еще чип может послать электрический ток, из-за чего персонаж может потерять координацию, и если стоит на большой, например, высоты, то упадет. Еще, как говорила Капканта, Чип, похоже, сливается с нервной системой субъекта. Явная энергия при паразитном обмене. Вытаскивать его нужно очень деликатно. причем благодаря чипа, который почти неисправлен, Катря могла увидеть, что вокруг планеты построена блокада. Как еще в шестой серии пятого сезона чипировали Спиннереллу. Причем вот в этом кадре она бы могла увидеть чипы и что-то заподозрить. Или ее взял под контроль Хорд Прайм, чтобы она ничего не разболтала. И помогла героям выйти целыми и невредимыми. Ну, понятное дело, кроме Спиннереллы. Причем, как еще в седьмой серии пятого сезона, армия Хорд Прайма смогла чипировать всех бандитов. В этом кадре чипов нету, поэтому, видимо, это просто косяк аниматоров. Но одновременно, если вы скажете, что их чипировали раньше, то тогда почему они не смогли поймать Дабл Трабл? Он мог, конечно, взять облик клона или какого-нибудь чипированного персонажа, но его бы рано или поздно поймали. Ладно, Дабл Трабл. В этом кадре могли бы узнать чипы, но они также его не увидели. Мне понадобилось некоторое время, чтобы понять твой характер. Ну, а теперь время теорий. Теперь я хочу вам сказать мою теорию, которую после повторного просмотра у меня сформировалась. Я включу несколько фрагментов от слов Хордака, Капканта и от флешбека Катеры в шестой серии, поэтому давайте послушаем, посмотрим. Я не могу соединиться с разумом Роя. Чип, похоже, сливается с нервной системой субъекта. Явная энергия при паразитном обмене. Вытаскивать его нужно очень деликатно. Кэтра. Теперь я расскажу вам подробно о моей теории. Зеленый цвет — это и самый главный цвет, который присутствует в сезоне, и обозначает, видимо, любимый цвет Хорд Прайма. На его корабле очень много зеленого. Благодаря зеленой жидкости он может подключаться к своим клонам и чипированным персонажам и питаться их жизненной энергией. В флешбеке кадре в шестой серии это как раз наглядно видно. Кэтра. Поэтому, видимо, для того, чтобы чип мог работать и подсоединиться к нервной системе, и Хорд Прайм мог тебя контролировать, нужна эта самая зеленая жидкость. И она должна быть введена в тело объекта. Из-за чего там, наверное, находятся те же самые паразиты, которые пускают этот электрический ток и как-то взаимодействуют с теми самыми чипами, из-за чего идеальная марионетка для армии Хорд Прайма готова. Потому что в это будет как раз таки не фантастика, раз основатели смогли соединить магию и технологии.
Второй вопрос, почему армия Хорд Праймов начала в 13 серии бегать от простых поселенцев. После того, как Стрелок завершил работу Капканты и все персонажи освободились от чипов, нам показывают, как армия Хорд Прайма начинает проигрывать. Например, падает от легких прикосновений Дабл Трабл и бегают от простого поселенца без оружий. Как они тогда? Их чипировали. Или они тоже от них бегали, а потом, когда пришел Хорд Прайм, они все сдались и чипы были одеты. Поэтому... Перейдем к сегменту «Недостатки». Первым недостатком является то, что в интро при показе злодеев есть Хордок, но в самом сериале Хордока в таком внешнем виде не было. Дальше все-таки больше недостаток, а то, что бы мне хотелось увидеть, это взаимоотношения между Катрой и Дабл Трабл, потому что после их разговора в 14 сезоне это было очень даже интересно посмотреть и услышать. Ради чего ты старалась, будет уничтожено. Я лучше пойду, пока этого не случилось. Занавес. Еще одним минусом я считаю, что Катра быстро переметнулась на сторону повстанцев 4 серии 5 сезона. То есть после вот этого флешбека Я всегда буду твоей подругой. решила передать Хорд Прайма и помочь искорке избежать, хотя несколькими минутами ранее Ты будешь награждена. Ты будешь возвышена над сломленными созданиями своего мира. Разве не этого ты хотела? Если это так удобно, то почему в 11 серии 1 сезона Адора бы то же самое Катре не сказала? Тогда бы, видишь, и сериал бы пораньше закончился, и все вот этой вот шумихи вокруг сериала не было. Был бы самым коротким во все. Наконец, к последнему сегменту плюсы. Самым первым из плюсов является, что в 5 сезоне наконец-то меняются заставки. Первая заставка выглядит так, что Катра находится в руках Хорд Прайма при показе злодеев. Во второй заставке в руках Хорд Прайма ничего не оказывается, а Катра оказывается среди героев. В третьей в руках Хорд Прайма оказываются все чипированные персонажи. А в четвертой Спиннерелла пропадает из рук Хорд Прайма, а все остальное остается неизменным. Еще одним из самых приятных плюсов является крутая экшн-сцена между Искоркой и ее чипированным отцом в 13 серии 5 сезона. Это одна из лучших экшн-сцен во всем сериале. Таких экшн-сцен очень мало. Такие же, как Катра и Хордок, Искорка и Катра, и Нитоса со Спиннереллой в 10 серии 5 сезона. То есть, очень интересная экшн-сцена. В конце, если вы фанат пэринга Катрадора, то напишите это в комментариях или же проголосуйте по аннотации. В конце был поцелуй между Катрой и Адорой. Еще одним плюсом является трагическая смерть ведьмы теней, которая извинилась перед Катрой и говорит, что она гордится ею. И поэтому она дала шанс Адоре и Катре спасти всю планету. Стой! Это же убьет тебя! Для меня уже слишком поздно. Но это лишь начало для тебя. Я так тобой горжусь, Катра. Нет! Нет! Катра! Пожалуйста. И главным плюсом 5 сезона является злодей Хорд Прайм, один из моих самых любимых персонажей. Он, как и Катера, персонажи, которые показывают, как надо хорошо прописывать злодея без предысторий и антагониста. Хорд Прайм, по словам многих галактик, является ярым злом и узурпатором. Он правит много тысяч лет, благодаря своей армии клонов стал самым опасным злодеем. Имеет множество планов на каждый план. Давайте проследим все эти планы, и чтобы узнать, насколько же он гениален. Катер помогла Искорке сбежать, но так чипируем Катру, зная, что Адора не бросит свою старую подругу. Адора спасла Катру и нанесла большой ущерб по кораблю его армии. Ну так устроим блокаду вокруг планеты и чипируем ее друзей.
Адора и ее команда спасли город от армии Хот Прайма, так с помощью старого клона узнаем все об оружии Этерии и нападем на планету изнутри. Финал сезона мне очень понравился. Некоторые фанаты пэрингов, все пэринги, кстати, можете проголосовать, к какому вы относитесь, по аннотации все оправдались, и даже новые появились. Финал меня очень порадовал и очень заинтриговал. Я с вами обзорчик, теперь я буду вести новые обзоры. И сделаю обзор всего сериала, если под этим видео наберется 6 лайков и 2 комментария. Зайдите в раздел о канале и прочитайте все, что там написано. Там все очень важно. И подпишитесь на канал, чтобы не пропускать новые видеоролики. Ставьте колокольчик, пишите комментарии. Всем спасибо за просмотр и пока.